В животном мире основная задача – это борьба за выживание. Хищники скитаются в поисках жертвы. Легкая добыча перепадает очень редко. И приходится сражаться, рискуя жизнью. Ведь любое, даже не крупное животное, имеет в своем арсенале какое-нибудь оружие – клыки, рога или когти. И изо всех сил будет его применять в борьбе за свою жизнь. И даже если быть съеденным зверю не грозит, всегда есть межвидовая или внутривидовая конкуренция за территорию или самку. И нередко животные одного вида убивают друг друга в братских поединках. Представляем вашему вниманию очередную подборку самых эпичных битв животных, снятых на камеру. В дикой природе выживает сильнейший, но не всегда очевидно, кто окажется сильнейшим в схватке. Львы хоть и считаются наивысшими хищниками, способными убить кого угодно, но каждая их охота смертельно опасна для хищников. Ведь даже небольшая антилопа может нанести смертельные травмы своими рогами. Что уж говорить про буйволов, которые раскидывают львов как котят. Стайные хищники, выходя на охоту, стараются выбирать приоритет наиболее слабую и простую жертву, с которой не придется долго возиться или рисковать жизнью, сражаясь с ней. Такой жертвой может стать детеныш крупного животного или раненая или больная особь. В данном случае гиенам приглянулся детеныш жирафа с поломанной ногой. Добыча очень простая, и гиены бросились в погоню. Детенышу повезло, что поблизости была его мать, которая отогнала голодных гиен. В этот раз малышу повезло, но с такой травмой ему придется или учиться выживать на 3 ногах, или будет съеден. Самым свирепым хищникам Африки, крокодилам, мало кто угрожает. Эта рептилия находится практически на вершине пищевой цепи. И напасть на взрослого крокодила могут решиться только львы или бегемоты. Правда, бегемоты это делают не для того, чтобы съесть рептилию, а для защиты своих детенышей, за которыми часто охотятся крокодилы. Из подобных сражений практически всегда победителями выходят бегемоты. Слоны – самые крупные представители фауны, и приближаться к ним другие животные не рискуют. Львы могут атаковать слоненка, отбившегося от своего семейства, но такое бывает крайне редко, ведь взрослые слоны всегда стараются держать малышей под присмотром, и в случае любой угрозы бросаются на помощь. Голодный лев-одиночка не смог совладать со своими инстинктами и бросился на слоненка, который ни на шаг не отходит от матери. Непонятно, на что рассчитывал хищник, но шансов у этой охоты не было. Слониха молниеносно отреагировала, прогнав наглую кошку. Слонята покрупней отходят подальше от взрослых слонов. Тут у львов уже есть шанс на вкусный обед, но не в этот раз. Взрослые слоны вовремя подоспели на помощь, освободив малыша из лап смерти. С добычей поменьше у львов тоже не всегда все получается легко и просто. Буйволы в порыве ярости или защиты могут нанести серьезные травмы. Завалить бычка бывает очень непросто. А на этих кадрах буйвол решил, что его массы достаточно, чтобы сойтись в дуэли с носорогом. Ведь как ни крути, пара рогов все же лучше одного. В итоге все же масса сыграла злую шутку с бычком. И как его только не крутил носорог. Опрокинув на спину скотину,
Это уже не грозный буйвол, а беспомощный теленок. Пума или горный лев – смелое и отважное животное. Врожденная ловкость, сила и скорость. Все это делает пуму очень опасным противником для многих других обитателей дикой природы. Пумам приходится делить свое место под солнцем с другими высшими хищниками, медведями и ягуарами. Для крупного медведя-гризли пума не соперник. Один удар когтистой лапой может вывести кошку из строя. Но когда дело касается разъяренной матери, тут даже огромному медведю достанется. Этот гризли имел неосторожность забрести на территорию самки с котятами, отчего получил хорошую трепку за ухо и был вынужден отступать. Совы – превосходные хищники, можно сказать, киллеры в мире птиц. В основном они охотятся ночью, а днем прячутся и спят. Но если такая сонная птица попадается на глаза воронам, то те собираются в кучу вокруг нее и устраивают галдеж. Чаще всего сове ничего не угрожает, а любопытные вороны опасаются к ней подходить близко. Ягуар – охотник-одиночка, но в отличие от самоуверенной львицы, выбирает себе жертву по зубам, ведь ждать помощи ему не от кого. Более того, быстро одолев свою жертву, ее еще нужно спрятать от других хищников, которые не прочь отобрать чужую еду. Для этого ягуару нужно затащить тушу на дерево, где спокойно можно пообедать. Новорожденные зебры – это тоже отличный и предпочтительный вариант для хищников перекусить. Детеныш уже через несколько часов после рождения встает на лапы и способен отправляться в путь со своим стадом. Львица, заприметив слабую жертву, в эффектном прыжке схватила свою добычу. Осталось дело за малым. Но мать детеныша набралась смелости напасть на грозную голодную кошку. Ей удалось отбить малыша из цепких лап хищника и даже ударить львицу копытами, отбив всякое желание их преследовать. Львице, разочарованной таким положением дел, осталось только смотреть вслед убегающим зебрам. На взрослых же зебр львы предпочитают охотиться коллективно. Друзья, поддержите видео лайками. Пишите ваши комментарии, какое противостояние вас удивило больше всего. А мы пошли готовить для вас новый выпуск «Битв животных».